Самая жуткая, но настоящая история из космоса. Представьте, что вы впервые отправились в космос. Вы находитесь совсем одни в своем шаттле. Вокруг никого нет. Но тут неожиданно вы слышите, что к вам кто-то стучится. Именно это произошло с Ян Ливеем в 2003 году. Первый китайский космонавт просто сидел в своем корабле, но через некоторое время он начал слышать стук, который раздавался снаружи. Как он потом рассказал, этот звук был похож на то, что кто-то бил молотком по ведру. Ливей посмотрел в иллюминатор, чтобы понять, откуда исходит звук. Но он так и не нашел источник. Когда он вернулся на Землю, он пытался объяснить ученым и инженерам, которые занимались запуском корабля, звук, который он услышал. Долгие годы ученые не могли ответить на вопрос, что это было. А тем временем с подобным явлением сталкивались и космонавты США, и России. Но в 2014 году ученые из Пекинского университета ответили на этот вопрос. Ответ в моем телеграм-канале. Ссылка в профиле.